Жестом доброй воли Август бил поклоны, стрекотал кузнечик, выражал протест. Скоро бабье лето разукрасит склоны гроздьями рябины пестротой окрест. Вдохновенна осень в песнях двух столетий над озерной гладью в суматохе дел. Русь моя святая, ты в стихах воспета нежностью поэтов, как творец велел. Притаилась осень на исходе лета, затаив дыханье в предвкушении встреч. Странно как-то чудно, и вы разодеты под пологом леса, сняв тревогу с плеч. 5 минут молчания оттеняли щеки скрытого лукавства ускользнувших волн. Жизнь одна, и все же жизнь без подоплеки, словно сесть без весел мой рыбацкий чел. Радовалось сердце близости рассвета, наполнялось сердце магией времен. Как приятен духом день последний лета, с пламенным призывом, друг, побудь со мной. Пролетело лето быстрокрылой птицей, радуя погодой нас земным теплом. Мне ведь, как и в детстве, дома не сидится. В час, когда виденье манит за окном,